Ребят, добрый день. 9 сентября 2021 года. Хотел вам наглядно, воочию показать, что такое есть, когда не чистишь камин года 2-3. Хотя бы раз в 2 года, если это камин топка, походу обязательно надо чистить. Потому что сажа по-любому может загореться на трубах и будет нежданчик в плане пожара. Вот посмотрите, за 2 года сухими дровами, посмотрите, сколько я вот вычистил сажи. Сейчас покажу чем. Разобрал весь камин, все вот эти плиты внутренние. Обязательно разобрал. Если вам видно, трубу уже почищено. И вот здесь все сделал. То есть я, конечно, в шоке. Вроде все говорят, но пока сам не увидишь. То есть только сажи было на трубе. Сейчас покажу, чем я чистил. Гибким валиком металлическим. Разобрал всю панель внутреннюю камин топки. Если не вы сами чистите, мастер к вам приходит, советую стоять, смотреть, как он все делает. Он должен всю топку разобрать и все почистить. Все задние стенки. Если булерьян у вас или наподобие, то логично чистить раз в год. Топил сухими дровами для себя, а все равно на трубах сажа появляется и в приличных количествах. То есть, это не очень много. Чем я чистил? Купил гибкий валик. Вот видите, какие задние стенки, то же самое. Столько купол, сколько копоти. Вот купил ёршик вот этот металлический. И гибкая труба. Вот оно так гнется, очень классно чистить. У меня ревизия стоит на чердаке, то есть я на крышу не залажу. С середины чердака вверх 3 метра и вниз. Вот здесь пазл классный. Вот оно хорошо закручивается, здесь пазл глубокий. И вперед ёршиком. Хотите сами, хотите через мастера. Только металлический, не пластик, который нормально, адекватно чистит. Этот весь комплект без рекламы стоит долларов 30-40. Вот как эта фирма называется. Savent, по-моему, да. То есть тут, по-моему, 6 метров. И ёршик. И вот это все чистится. Обязательно делайте. Если вы это не будете делать, то сюрприз вам гарантирован через 2-3 года. Возгорание сажи. И все ваши трубы порвет. Ну, дальше сами понимаете, что с дома может быть. Поэтому воочию показываю, что может быть при чистке камина. Обязательно камин топка. Раз в 2 года чистите весь дымохон и разбор всех панелей внутренних по камин топке. Удачи! Берегите себя и свой дом.